А куда вы с бюллетенями пошли? Что такое? Уважаемые, куда Что вы с бюллетенями пошли? Я с бюллетенями на участок. Вы приехали сюда, где милиция, которая с этого участка? Где 9 которая Возвращаемся на, на ну да. Мы, вы, не не возвращаемся. Нам, нам, вы, что сказали? Приезжайте тогда, когда вам позволит ваш курорт. Правильно? Был такой ну Так сюда. что нам теперь жить здесь? Постояли, ну, не, ну понятно, мы уже наверх поднялись. Внизу, поднялись наверх, ну реально. Поднялись наверх, ну, ну как-то, ну тоже, я не знаю. Ну сделайте живую очередь, что это вы сделали, вообще непонятно. Ну тоже люди, ну я понимаю. Ну мы стоим на какую что значит мое? Три часа у нас. Ну, потому что вы уже тяжелые. Нет, секундочку, так вы стоите здесь кто-нибудь с вашего... С вашей комиссии кто-нибудь один и регулируйте. Почему все как бараны лезут по лестнице? Поднимаются на лестнице. Все что это за Сейчас я говорю, что заседание не вижу. Мы не принимаем людей. Мы могли... хорошо. Мы возвращаемся на свою часть. Это что проблема? Это запрещено? Мы приехали, так уехали. Мы не можем попасть в состояние комиссии. Мы будем ждать в нашем наших долларов. Нет, она за ней ей доступны. Если вы приедете, вы пройдете побыстрее и приезжают к И тут и правда уходит, он она обычно идут. мы дошли до туда, мы шли бы вот нормально, со всей отказом. А потом начали вот это Хорошо, давайте